Добрый день. Я бы сегодня хотел рассказать о самой главной проблеме молодежи. У молодежи сегодня в Кыргызстане две проблемы. Первая– это работа. Вторая проблема– это жилье. И отчасти тот поток миграции, который сегодня идет в Россию, в Казахстан и другие страны мира, связано с тем, что молодежь сегодня не может приобрести жилье и найти достойную работу. Я долго думал о том, почему эта проблема нас сегодня затрагивает. Такая проблема касается многих стран, и многие страны, они прошли через это, но они преодолели это. Почему? Я обратился к опыту развитых стран Европы и, в частности, изучил вопрос Германии. Германия, представьте себе Германию после Второй мировой войны, разрушенные города. И Германия в течение 5 лет восстановила эти города. Благодаря чему? А все просто. Благодаря германскому духу и идее Райффайзена, что один человек ничего сам не сможет сделать, а объединившись, можно сделать все. Райффайзен является основателем кооперационного движения в Австрии и в Германии. Немцы – рациональный народ, и он очень хорошо понимает, что можно сделать, объединившись. Благодаря кооперации, жилищной кооперации, Германия в течение 5 лет построила 13 миллионов домов. Думайтесь, 13 миллионов квартир. Что сделали немцы? Каждый немец стал членом кооператива. Каждый немец то, что он имел, отдавал в кооператив. И каждый немец работал на кооператив. Они сами собирали деньги, сами строили дома, сами себе обеспечили работой. И благодаря этой немецкой системе кооперации сегодня немецкое правительство, Германии, федеральное правительство, вообще не занимается жилищной проблемой. Жилищную проблему в Германии решают 2000 жилищных кооперативов. Вдумайтесь, 2000 жилищных кооперативов, членами которых являются 20 миллионов немцев. В Германии живет всего 80 миллионов немцев. И каждый 4-й немец является членом кооператива. Каждый гражданин Германии, которому исполняется 18 лет, он обязательно становится членом какого-то жилищного кооператива. Он из своей зарплаты отчисляет гроши 50, 100, 200 евро. Но к 27 лет этот немец может заселиться в любую квартиру данного кооператива в любом городе. 80% жилищного фонда Германии построено кооперативами. Представьте себе, 80 миллионов населения и 20 миллионов членов кооператива.
В Кыргызстане сегодня появляется 50 тысяч, в среднем 50 тысяч семей. Это означает, что 100 тысяч человек пара, да? То есть, если по норме смотреть, что каждому требуется всего по 15 или 13 квадратных метров, то в год потребность в жилье составляет 1 миллион 300 тысяч квадратных метров. Строим мы ли столько жилья в Кыргызстане? Нет. Сегодня дефицит жилищного фонда в Кыргызстане составляет 30 миллионов квадратных метров. Кто нам построит эти дома? Это практически целый город Бишкек. Сможет ли государство построить? Нет. Смогут ли банки финансировать такой объем строительства? Нет. Но есть единственный путь, проверенный веками, путь кооперации. Кооперативам всего 160 лет истории кооперативов. Я бы сказал, что вообще в кочевых традициях кыргызского народа кооперация, она уже давно сформировалась. У кыргызов, что интересно, есть 16 форм кооперации. Ашар, шерине, раджа. Мы все любим тои. Той – это тоже кооперация, один из видов кооперации. Поэтому я бы хотел для того, чтобы обратить внимание, дать мотивацию и народу Кыргызстана, и президенту, и правительству, и депутатам, обратить внимание на вопрос развития кооперации в Кыргызской республике. Необходимо поддержать идеи кооперации. Нужно обмениваться опытом из ведущих стран, которые поддерживают кооперацию. Это Германия. Я призываю, воспользовавшись этим моментом, я бы призвал президента объявить следующий год годом кооперации, годом развития кооперации. Мы должны развивать кооперативы сельскохозяйственные. Во всех селах должны быть кооперативы сельскохозяйственные. Должны быть кооперативы пчеловодов, кооперативы овцеводов, кооперативы коневодов. Множество видов кооперации. Мы можем сделать кредиты доступными для сельчан, если в каждом селе будет кредитный кооператив, когда мы будем объединять все свои ресурсы, сельчане, и будем друг другу давать кредиты без процентов, как это было в Германии и в Австрии. Поэтому это очень важный вопрос для страны. Мы должны строить кооперацию. Это совершенно новая модель экономики. Когда мы, например, почему в Германии, в центре Европы, по сравнению с Францией, самые низкие цены на продукты питания? В Германии удивительно, продукты питания дешевле, чем в Кыргызстане. Но средняя заработная плата составляет 4000 евро. То есть практически в 20 раз больше заработная плата у среднего немца. Но продукты питания дешевле, чем в Кыргызстане. Почему? Потому что все продукты питания поставляются сельскохозяйственными кооперативами. Кооперативы не имеют цель получения прибыли. Цель кооператива – это удовлетворение экономических задач членов кооператива.
как экономист и эксперт в области денежной системы, я вижу только один путь развития нашей экономики. Когда-то люди объединились для того, чтобы жить, для того, чтобы решать свои проблемы. Сегодня мы живем в обществе, где царит индивидуализм. Мы должны отойти от этого. У нас социальное. До революции у нас был строй родоплеменной. То есть род, племя – это тоже своего рода кооперация. После был коллективизм. В действительности колхозы и совхозы это тоже один из видов кооперации. Но после обретения независимости мы стали индивидуалистами. Каждый решает свою проблему сам, но он не сможет этого сделать. Если мы хотим преодолеть эти проблемы, если мы хотим строить города, если мы хотим обеспечить людей жильем, то мы все должны это хорошо понять и объединиться, чтобы строить наши города, наше будущее. И мы должны отойти от этого эгоистического индивидуализма. Это портит наше общество. Мы должны построить эффективное общество, в котором кооперация играет одну из главнейших ролей, как это сегодня было и будет в Германии или в развитых странах Европы. В 2012 году Организация Объединенных Наций объявила годом кооперации. Именно благодаря тому, что кооперация помогла многим странам преодолеть проблемы бедности. Я бы хотел, чтобы 2020 год стал годом кооперации в Кыргызской республике. И только благодаря этой кооперации мы сможем решить проблему жильем у молодежи, работой у молодежи, остановить миграцию, утечку лучших наших кадров и возврат многих тысяч и сотни тысяч мигрантов на родину. Я думаю, что у нашего народа есть зачатки кооперационного понятия, и мы имеем право быть развитым государством. Но для этого мы должны объединиться и довериться друг другу. Мы должны объединиться на демократических началах.